Здравствуйте, господа. Здоровым быть легко поможет вам Дуйко. Сегодня я постараюсь максимально ответить на те вопросы, которые вы задаете на моем сайте aduiko.com, сайте, который продает мои авторские разработанные БАДы, созданные из рецептов, в состав которых входят лекарственные растения. Таким образом, можно сказать, что я произвожу лекарственные БАДы, созданные из лекарственных растений, или правильно, экстрактов лекарственных растений. Итак, Людмила, здравствуйте, Андрей Андреевич. Ногти на ногах принимают коричневый оттенок, что с этим делать? Обычно в случае, если коричневые ногти, то это может быть связано с пигментацией красным лишаем. В случае, если это не так, а лучше было бы лишаем, то это может быть следствием очень развивающегося иммунного дефицита. Характерен для различных симптомов от меланомы и заканчивая наследственными заболеваниями гемохроматоза и является, может быть симптоматически связан с синдромом иммунного дефицита и так далее. Но как лечить цветной лишай? Цветной лишай необходимо лечить так. Соль с йодом смешивается и покрывается. Также можно лишай лечить, взять конусом, сложить бумагу белую, сжечь ее, и вот тот пепел, который, не пепел, а смола, которая останется на тарелочке, допустим, ее взять и смазывать вот эти места лишая. Из препаратов, которые помогут, это противогрибковая мазь, препарат мускус, а также препарат Диа нашей компании. Так, сейчас я немножечко отмотаю. Наталья Октябрьская. Нет антител, болела пневмонией, но анализ антиген отрицательный. Скажите, это нормально еще? Как ли? Нормально. Скажите, это нормально и как лечить легочную гипертензию? Неполный вдох, это легкие или сердце. Пью сейчас Демилон, Берол Мумио, Глюконорм, купила коллаген, спасибо. Почему-то вспомнилась сейчас книга «Доктор Живаго» Пастернака. И вы же помните, доктор Живаго это был человек, который закончил факультет хирургии в Санкт-Петербурге. И там есть такой момент, когда он был уже престарелым или взрослым, то общаясь с НКВДшником или КГБшником, я уже не помню с кем, увидел, как тот постоянно кашляет и держится за сердце и не может дышать. И он ему сказал: я хочу вам посоветовать, насушите сухарей черного хлеба и каждый день съедайте их до 40 штук. И это укрепит ваше сердце и улучшит общее состояние. Я с ним совершенно согласен. Насушите сухарей черного цвета или насушите черных сухарей. Желательно, чтобы это было из дрожжевого хлеба, не серого, а черного, бородинского или какого-либо другого. Насушите этих сухарей и в сухом виде съедайте в течение дня по чем больше, тем лучше. Каждый час съедайте небольшой сухарик вот такой и делайте это на протяжении всего дня. Это очень улучшит состояние сердца, уберет легочную гипертензию. Легочная гипертензия поможет, вернее, устранить легочную гипертензию поможет вам еще и употребление карвалола. То есть принимайте карвалол по 30 капель на полстакана воды 3, 4 или даже 5 раз в день. Также четверть таблетки нитроглицерина 1-2 раза в день, несмотря ни на что. А также пол таблетки валидола в рот и делать глубокие вдохи и выдохи на открытом воздухе. Для того, чтобы легкие не наполняли жидкостью и устранить наполнение легких жидкостью, необходимо принимать препарат Тарантел и препарат Туберсол и Пневмонорм.
Принимайте данные препараты по 2 таблетки 3-4 раза в день. Натирайте при этом грудную клетку спереди и сзади перед сном мазью Габбана. Это заметно улучшит ваше общее состояние и сможете справиться с теми проблемами, которые есть. Светлана Журавлева. У меня дочь беременна 30 недель. Скажите, на УЗИ ей сказали, что у ребенка на сердце эхогенный фокус, сосуд. Как сказали, бывает, что это, какие последствия? На 30 недель. Да, в это время можно увидеть патологии сердца. Являются ли эти патологии опасными? Я думаю, что в вашем случае это является опасной патологией. Необходимо, чтобы решение принимал врач. И, в общем-то, до конца можно будет определить, насколько это опасно уже в последних месяцах беременности, вернее, неделях беременности. И после родов, возможно, необходимо будет сделать такую операцию, очень несложную, по восстановлению самой аорты. Но это, возможно, может и измениться, потому что эмбриональный зародыш может сам справиться с данной проблемой. Почему это возникает? Как правило, это связано с недостатком употребления беременной женщиной фолиевой кислоты. Это может генетическое предрасположение. Ну а по моему мнению, это нервное состояние роженицы или нервное состояние мамочки. Маме давать фолиевую кислоту, давать препараты на основе валерьяны. Это заметно улучшит общее состояние ее и ребенка. Наталья Стасова. Спасибо за все, что вы делаете. Сыну 5 лет, болят глаза приступами, мигрениевидные приступы. Лечили конъюнктивит, но глаза болят приступами. У невролога прошли курс лечения. Подскажите, что это может быть и как помочь? Благодарю за ответ. Это может быть воспалительные процессы гайморовых пазух. Также это может быть дистонические проявления. А еще это может быть следствием... Очень часто глаза болят в случае, если ребенок переживает сильнейший стресс. И это связано с недостаточностью магния у ребенка и недостаточностью кальция. Я обычно называю таких детей адреналиновыми. Что это обозначает? Ребенок на протяжении дня должен получать определенное количество кальция. Кальций участвует в сжатии сердца, является электролитом крови или крови. В случае, если происходит недополучение кальция, у ребенка появляются судорожные проявления, потому что в случае, если электролита недостаточно, то в сердце развивается такая небольшая ишемия, и необходимо чем-то сокращать сердце. Такое сокращение сердца происходит путем выделения адреналина надпочечниками. Такие дети, они могут быть вспыльчивыми, они нервозные, не могут сконцентрироваться, а вся проблема заключается в том, что просто не хватает кальция. Также в дальнейшем это может приводить к тому, что появляются мигреневидные формы болезней, то есть болят глаза, болит центр лба и так далее. И это все может быть связано еще и с врожденным пролапсом сердечного клапана, то есть сердечный клапан не до конца смыкается, это приводит к появлению дистонии, это приводит к появлению судорожных накоплений, недостаточность кальция, недостаточность перевозбуждения, успокоения, недостаточность магния и приводит вот к этим всем последствиям. Что необходимо делать? Поможет вам 3 препарата. Первый — цитрокальцимин, принимать пол чайной ложки на стакан воды после утреннего приема пищи. Второй препарат магнумцид, 1 столовая ложка на стакан воды, принимать 2 раза в день в обед и послеобеденный период. И третий препарат — это препарат карвалол, принимать по 30 капель по 15 капель на стакан воды или на полстакана воды, давать прямо перед самым сном. А из моих препаратов миграфит давать по 1 таблетке 2 раза в день. Также могут помочь таблеточки, которые называются, или чай, скорее всего, это даже лучше, который называется Диторекс. Это уберет проблему сердечно-сосудистую, какого бы происхождения это не было. В
целом вот такое лечение нацелено на то, чтобы убрать судорожные проявления, дистонические проявления, мигреневидные формы заболевания, улучшить метаболизм кальция и улучшить состояние восстановления после сна, улучшить состояние засыпания, восстановить нервную деятельность, центральную нервную деятельность и периферическую нервную деятельность. Заметно улучшится состояние, вот прямо гарантирую. Такие детки получали уже приблизительно такую же терапию, очень хороший был результат. Вера, здрасте, здрасте. Наталья, подскажите, можно ли приобрести орнитин? Нет, его нельзя приобрести в таком названии. Препарат орнитина называется в нашей компании Гепакс. И он продается под торговым названием тибетской формулы Гепакс. Там находится орнитин и аргинин. Орнитина 80%, аргинина 20%. На сайте не нашла. Что порекомендуете от головокружения? Из тазов. Что такое стазы? Стазы — это остановка. То есть стазы в каком органе? То есть это стазы между яичником и маткой. Это стазы какие? Ну, чуть-чуть неправильно пишете. Стазы — это неподвижность, остановка физиологического содержимого в просвете трубчатого органа. То есть что такое стаз и где он у вас, в каком органе находится, до конца непонятно. Но тем не менее, давайте тем не менее отвечу. Итак, от головокружения. Не стоит забывать о том, что головокружение является симптомом одновременно многих заболеваний. Первое — это заболевание воспалительных процессов ушей. Может быть связано с грибковыми заболеваниями ушей. Второе — это может быть связано с гипертензией или гипертонией и связано с повышением давления. Второе — с анемией и связано с уменьшением гемоглобина в крови. То есть необходимо определить. Также еще может быть связано с нервными состояниями, недосыпаниями и так далее. В случае, если это молодая девушка, то скорее всего это связано с анемией, недосыпаниями и перевозбуждением. Что необходимо делать? Препараты Гемонем, Супра, препарат железа, дальше препарат, можно карвалол принимать по 15 капель на стакан воды утром и вечером. Принимать можно капли нашей компании Нормалин и Дипренга, либо таблетки Паставит и Сирантал. А также принимать Магнум Цит 300, 1 столовая ложка на стакан воды 2 раза в день после приема пищи. Увеличить количество употребления углеводов, увеличить количество употребления белков. Часто очень люди обращаются ко мне с такой просьбой: Андрей Андреевич, в чем проблема того, что у нас кружится голова? И ответить вот так однозначно очень сложно, потому что это может быть следствием остеохондроза шейного отдела. Это может быть в случае, если остеохондроз шейного отдела, то в случае, если вот так головой пошевелить слева направо, то ощущение остеофитов появляется в шейном отделе воротниковой зоны, в шейном отделе позвоночника. Что необходимо делать с тем, чтобы убирать? Поможет мазь Бишофит, поможет медовый массаж, помогут препараты Депосалт и препарат Подагрин, также Уролиз и Манкулит. В случае, если есть такое, у вас нет возможности лечить, прикладывайте солевые салфетки с небольшим количеством йода в виде компрессов или в виде аппликаций на шейный отдел. Далее, в случае, если у вас появляется головокружение в утренний период, то это может быть следствием панических атак, следствием храпа ночного, следствием апноэ, также остановки сердца. Для того, чтобы этого не было, очень рекомендую первое время перед сном принимать 15-30 капель карвалола или барбовала, но лучше карвалола на стакан воды прямо перед самым сном. Это улучшит ваш сон. И моего препарата Дремин. Тоже по 15 капель можно в один и тот же стакан. 15 капель Дремина, 30 капель карвалола. Принимайте прямо перед самым сном, можно и на протяжении дня. Это улучшит общее состояние, уберет высокое внутричерепное давление,
также улучшит состояние, общее психическое состояние. Третье, это может быть связано это может быть следствием проблем, связанных с позвоночником и нервными тканями позвоночника. Применять препарат Вертебралис. Также есть препарат, который помогает сосудам. Это препарат нашей компании, он называется Гваргин. Конкретно мной делался от головокружений. Далее, очень часто грибковая инфекция ушей может приводить к появлению головокружения. Особенно обострение происходит при мытье головы и при попадании жидкости в ушную раковину. Чем можно убрать? Самый простой способ — это покупка противогрибковой мази для ногтей любого происхождения в аптеке и смазывание ушных раковин. Ну и такой сложный путь — это использование моего бальзама Изотон или мази, которая называется Диа. Можно и то, и то. Далее, очень часто появляются окклюзии сосудов, появляются бляшки в сосудах, и очень много рекомендаций есть о том, как устранять эти бляшки и так далее. Мое же мнение заключается вот в чем. Путем увеличения движения жидкости в данных сосудах возможно улучшение общего состояния. Можно ли убрать сами бляшки? Ну, по моему мнению, это, конечно, не медицинское, я могу сказать. Но я так думаю, что просто какой-то куркумой или чесноком или какой-либо настойкой убрать такие бляшки или убрать окклюзии сосудов или стеноз сосудов практически невозможно. Я считаю это доброкачественным новообразованием, которое появляется внутри сосуда, связанное с изломом сосуда. Почему это происходит? Это, как правило, происходит при переизбытке пуринов. То есть, по моему мнению, это связано с подагрическими заболеваниями. Я считаю, что для того, если человек хочет восстанавливать свои сосуды, он на время должен отказаться от пищи, которая может производить пурины. То есть это продукты зелень, острая, специи, любые мясные продукты. И увеличить количество употребления углеводов. Но не сладкого, а, допустим, там яблоки зеленые, это могут быть киви, это может быть сливы, это могут быть ягоды черного цвета, черника, смородина замороженная, вишня. Вот такие ягоды по 100 грамм 2 раза в день. И полное устранение пищи, которая может, белковой пищи конкретно животного происхождения, включая жареные или вареные яйца, включая животную пищу, включая кислоты, по возможности их тоже лучше убрать, острую пищу. Ну вот таким образом, используя только ягоды, используя, может быть, профилактику от пуринов, то есть это лиоксалатов, это могут быть мои препараты Депосалт, Метикс, Уролиз Манкулит, и это может быть подагрин. То есть, применяя эти препараты, можно один из них, допустим, Метикс по 1 чайной ложке, 2 раза в день на полстакана воды, можно плавно, очень мягко за 2-3 месяца убрать вот такие проблемы. У моего папы почечная недостаточность, низкий гемоглобин, одышка, простатит, гастрит. Вы ему посоветовали гемартан, ринокс, аденомид, чай железняк. Подскажите, как правильно принимать эти препараты в один день? Да. Каким образом? Итак, чай железняк завариваем. 1 чайная ложка на стакан воды. Можно в термосе пить, сколько сможет на протяжении дня. Чем больше, тем лучше. Гемартан 1 таблетка 3 раза в день. Ренокс 1 таблетка 3 раза в день. Аденомид 1 таблетка 3 раза в день. Также обязательно брать скалку такую деревянную и этой скалкой делать массажи пояснично-крестцового отдела. Обязательно вот так вот катать этой скалкой, или ложите его и ему катаете этой скалкой, делаете это как можно больше. Далее, запустить почки, как ни странно, поможет устранить полностью употребление глюкозы в любом виде, убрать полностью углеводы, вообще также поститься 1 день или 2 дня в неделю, не есть ничего, при этом пить как можно больше воды.
при этом употреблять как можно больше бифидобактерий. Какие это бифидобактерии? Сейчас бифидобактерии можно свободно приобрести в любой аптеке. Это они продаются там лактолут там, или еще какие-либо, их там целый спектр. В дни, когда по-другому не запустит почки. Вот в тот день, когда почки, вот на протяжении недели делает или выбирает 2 дня, четверг и там воскресенье, и в эти 2 дня ничего не ест, только пьет и принимает вот эти бифидобактерии. На протяжении дня необходимо принять такое количество бифидобактерий, которое соответствует одной таблетке на 10 килограммов веса. То есть если в нем 100 килограмм, то на протяжении дня нужно выпить 10 таблеток. Также максимально убрать употребление белков животного происхождения, максимально убрать любую глюкозу активную, даже там сладкие яблоки. Диета максимально ограниченная в количестве употребляемых калориях. То есть на протяжении дня не больше 2500 калорий. При этом 2 дня в неделю диета, при этом массаж пояснично-крестцового отдела, при этом обильное питье. В случае, если не получается и человек привык кушать мясо, то должны знать, что в его случае на каждые 100 граммов употребляемого белка необходимо выпивать не менее 1 литра воды. Поэтому в случае, если он в течение дня употребляет 100 грамм белка, ему необходимо выпивать не менее 1 литра жидкости. Жидкость при этом хорошо, чтобы имела кислый немножко состав. Все это в комплексе поможет. Людмила, здравствуйте. После проведения химиотерапии и облучения вследствие лимфомы допускаются ли физические нагрузки, цигун, йога, гимнастика Бубновского? Спасибо за ответ. Конечно. Не вижу в этом каких-либо но я противник после химиотерапии стрессов, которые могут возникнуть в ходе активных физических упражнений. Именно поэтому, если вы делаете какие-либо упражнения, не делайте это фанатично, подходите к этому мягко и, выполняя упражнения, следите за своим пульсом, чтобы он не поднимался выше 120 ударов в минуту. Подскажите, ага. Добрый день. L-арнитин в составе препарата Гепакс. Ну да, по поводу СНГ. Актуальный вопрос на вебинаре по эзотерике. Угу. Марина. Спасибо за полезные советы. Помогите моему племяннику. В январе будет 3 года. Очень активный ребенок, иногда агрессивный. Бросает вещами, в том числе телефон, планшет. Выливает на пол моющее, срабатывает и весь обмазывается. Из садика должны были забрать. Не проливайки, справиться, подозревают аутизм, ждут обследований. По внешности нет ничего общего с аутизмом. В чем проблема? Может, просто балованный сильно? Как понять, в чем проблема и чем ему можно помочь? Это то, о чем я сегодня рассказывал. Скорее всего, имеет место быть адреналиновый ребенок. То есть возьмите и начните давать следующую терапию вашему ребенку. Первое. Четверть чайной ложки цитрокальцимин на стакан воды утром. Второе. Магнумцит 1 столовая ложка на стакан воды 2 раза в день после обеда и на ночь. Третье. Брызгайте в нос спрей. Его заказать можно у наших операторов. Называется данный спрей окситоциновый. Почему окситоциновый спрей? Очень часто сосуды носоглотки, сосуды глаз, сосуды височной области мозга, они сжимаются. Происходит такого своего рода сжатие на фоне, возможно, герпетического перенесенного заболевания, вирусного заболевания. Происходит вазокастрикция, сжатие сосудов.
Это может быть следствием стресса, врожденной недостаточности там, сердечной или еще чего-либо. Оно все перерастает потом с возрастом, но очень негативно влияет на мозг ребенка. Вот такой спрей, он вазодилататор, то есть приводит к расширению сосудов и улучшает общее мозговое, приводит к стабильному состоянию и приводит к стабильному состоянию сосуды мозга, носоглотки, слизистых оболочек. Спрей окситоциновый используйте, брызгая в носовую полость 2 или даже 3 раза в день. Это все совершенно безопасно. Он не противный, не кислый, не соленый. Чуть-чуть имеет не ярко выраженный запах. Очень улучшает общее состояние. И перед сном обязательно давайте препарат Паставит и Диторекс. В течение дня можете поить ребенка чаем Диторекс. Если в комплексе, можно еще давать препарат Гепакс по 1 чайной ложке на стакан воды 1 раз в день. Если в комплексе использовать данные препараты на протяжении лишь только 1 месяца, вы на протяжении 1 месяца, к концу месяца своего ребенка не узнаете. Он будет мягкий, добрый, теплый, счастливый и начнет коммуницировать. Поведение его изменится. По поводу окситоцина можно прочитать в Википедии. Данное вещество, о нем очень хорошо пишет Всемирная организация здравоохранения. Окситоцин пишем. И смотрим в Википедии. Окситоцин вызывает более благожелательное расположение к другим людям, позволяет верить словам конкретного человека. Данный гормон участвует уже после родов в формировании отношения мать-ребенок. Концентрация окситоцина проявляется зависит проявление аутизма и синдрома Уильямса. И здесь дальше вот что написано о том, что в случае попытки лечения аутизма. Ранее было высказано предположение, что окситоцин потенциально может быть средством для лечения аутизма. 2010, исходя из небольших исследований отрывочных данных по окситоцину в США, все больше и больше врачей назначали окситоцин вне стандартных протоколов его применения, а родителей с расстройством аутического спектра активно покупали в интернете БАДы, содержащие окситоцин. Но я хочу сказать вам, что они применяли окситоцин в виде таблеток. В виде таблеток окситоцин не нужно применять. Его необходимо применять в виде аэрозоля, либо в виде спрея, который необходимо брызгать в носовую полость. Я тоже читал, и причем читал очень интересные такие работы знаменитых медицинских работников, занимающихся наукой, которые предлагали лечение детского аутизма и проводили целые исследования с использованием 2 препаратов L-орнитин и окситоцин. То есть в комплексе применения препарата L-орнитин перорально, окситоцин назально приводило к заметному улучшению общего состояния концентрации ребенка, вне зависимости от того, ребенок болеет заболеванием аутизма или нет. Что доказало, в общем-то, влияние данных препаратов и отношение данного лечения на общее состояние концентрации ребенка. Почему ребенок бесится, почему ребенок не может формировать мнемантическую память или мнемантику общую не развивает. Это связано как раз с тем, что недополучает орнитин и есть проблемы с печенью, и есть сужение сосудов, и изменить это можно вазодилататором окситоцин, применяя его назально. Даже я читал о том, что были исследования, когда вводили перентерально и орнитин, и окситоцин и так далее. И это не очень хорошо сказывалось, и не было такого вот эффекта или результата, как при применении окситоцина назально, а препарата орнитин или нашего препарата Гепакс перорально, то есть вовнутрь с водой. Окситоцин назально — это брызгая или орошая носовую полость.
Однако при строгой экспериментальной проверке выяснилось, что окситоцин не оказывает влияния на аутичных детей. Наблюдавшееся улучшение состояния детей в эксперименте было результатом лучшего взаимодействия родителей со своими детьми при поведении, как они думали, лечения окситоцином. В исследовании в группе плацебо и в группе с окситоцином результаты были одинаковые. Все дело заключается в том, что введение окситоцина должно быть исключительно в виде назального спрея. И данные об этом, они существуют. Если изучать фармакологию, если изучать исследования последних 10 лет, различные высказывания ученых, проводились не только вот эти исследования, проводились другие исследования. Почему окситоцин не рекомендуют использовать и почему? Потому что стоимость данного препарата очень маленькая. А использовать препараты с низкой стоимостью невыгодно фармакологической отрасли. Интереснее использовать другие препараты, антибиотические, интереснее использовать сложные комбинированные препараты с высокой стоимостью. А так, окситоцин он дешевый. Танилова Ольга, можно услышать ваше мнение по поводу приготовления и приема настоек для восстановления всего организма? Валерьянки, конский каштан, пион, пустырник, боярышник. Все смешать, настоять 2 недели, принимать чайная ложка 3 раза в день. Возможен ли такой прием, есть ли противопоказания? Валерьяна и настой валерьяны очень рекомендую использовать, потому что улучшает общее состояние центральной нервной деятельности, имеет ярко выраженный успокоительный, то есть седативный эффект. Второе, конский каштан. Конский каштан используется в виде настойки для устранения заболеваний высокий протромбиновый индекс, то есть тромболитическая болезнь. То есть в случае, если есть варикозное расширение вен, в случае, если есть тромбоз сосудов, используйте конский каштан. В данном случае валерьяну с конским каштаном я не рекомендую использовать. Они между собой не синергичны. Далее пион. Пион и настойка пиона великолепное средство снижения давления. В случае, если у человека давление высокое, можно использовать пион. Пустырник, совершенно снижает давление, поэтому в случае, если у вас есть проблема, связанная с поднимающимся давлением, гипертензией, вам необходимо использовать валерьяну, пион, пустырник, смешивайте настойки между собой. Боярышник, в том числе и боярышник, участвует как успокоительное кровообразующее вещество. Использовать боярышник, валерьяну, пион и пустырник между собой можно. Каким образом принимать? Смешать между собой, принимать чайная ложка на стакан воды или полстакана воды 1, 2, 3 раза в день. В случае, если они не очень сладкие. Дело в том, что в случае, если настой валерьяны сладкий, то валерьяна действует как возбуждающее средство. Если пион настойка сладкая или пустырник настойка сладкая, то не успокаивающее действие имеет, а наоборот увеличивает давление, возбуждает центральную нервную систему, возбуждает кровеносную систему, сжимает сосуды кровеносной системы, повышает давление. Поэтому если спиртовую, то можно. Кстати, сейчас вспомнил вот о чем. Небольшое употребление алкоголя крепкого, допустим, водка, при почечной недостаточности очень показано, каким образом необходимо употреблять. Берется чайная ложка алкоголя, набирается в ротовую полость и вот так вот очень долго полоскается, 1-2 минуты, и сплевывается, глотать не нужно. Это все стимулирует выделение мочи, стимулирует работу почек, очень эффективно при почечной недостаточности. Можно использовать на протяжении дня до 10-15 раз, даже можно глотать некоторое количество, это тоже увеличивает количество отхода жидкости. Алкоголь стимулирует работу почек. Фин Крут Ольга. Расскажите, пожалуйста, что значит киста Бейкера и как она лечится? И может ли она вызывать ночью судороги в ноге? Может вызывать судороги в ноге. Киста Бейкера — это воспаление суставной сумки коленной или голеностопа. И лечится она препаратами, которые убирают воспалительные процессы. Это противовоспалительные препараты медицинские,
допустим, мелоксикам. И в случае, если воспаление происходит очень активно, то можно использовать препараты инъекции гидрокортизона. Из наших препаратов я рекомендую мазь, она называется бешофитовая, кисту смазывать там, где больше всего она болит, то есть за коленным суставом или под коленным суставом, и смазывать бешофитовым бальзамом, принимать при этом препараты или артраминовым спреем, а еще лучше и тем, и другим. Зафиксировав коленный сустав, обязательно фиксирующей повязкой или бинтом эластичным, применять мои препараты Метикс, Уролиз, Манкулит. На время лечения полностью убрать употребление мяса и зелени, острой пищи, алкоголя и сладости. Таким образом можно вылечить. В случае, если киста Бейкера активно воспаляется и противовоспалительные препараты не помогают, то вводят стероидный препарат гидрокортизон, также назначают противоревматическую терапию гормональными препаратами преднизолон или мидрол, или аналогами. Может ли судороги? Да. Народный способ лечения: накладывание бинта, пропитанного уксусом. Принимают настойку хвоща полевого, аира и можно валерьяны. Наталья Кем. Болею уже 4-ю неделю, температура 37-39. Каждый день болит горло, и шея болит, и ломит все тело, сильная усталость, опухшее лицо. Поставили диагноз вирус Эпштейн-Бар. Посоветуйте, пожалуйста, как можно побыстрее вылечиться, сил больше нет. Буду вам очень признательна. Спасибо вам большое за все, что вы делаете для людей. В случае, если у человека поставили диагноз вирус Эпштейн-Бара, скорее всего, ему должны назначить иммунологические противовирусные препараты. Но одна из проблем назначения противовирусных препаратов заключается в том, что действующее вещество, которое находится в данных препаратах, чрезвычайно мало. Именно поэтому при выборе правильного лечения необходимо использовать, ну вот допустим, возьмем препарат гропринозин. И для того, чтобы вылечить или полечить данное заболевание, человек должен принимать одну таблетку из расчета 10 килограммов веса. Таким образом, вы должны принимать гропринозин, там 60 килограммов, это 6 таблеток за один прием. При этом выполнять один прием один раз в день, применять данный препарат необходимо хотя бы 5 дней подряд. Не знаю, вам это подходит или нет, но это чуть-чуть шокирует, потому что очень большая дозировка данного препарата. Можно ли, есть ли какие-либо другие способы справиться? Ну, первое, ни в коем случае не стоит терпеть того, что с вами происходит. Вот смотрите, у вас болит все тело, это говорит о том, что у вас есть воспаление. Значит, вам необходимо принимать противовоспалительные препараты. Противовоспалительные препараты — это диклофенак или мелоксикам, или мавалис, или любые производные данных препаратов. Принимайте мавалис, допустим, по одной таблетке 3 раза в день. Второе, если температура у вас поднимается, ее необходимо снижать. Принимайте препараты бупрофен. Вот в случае, когда у вас снизилась температура и нет воспалительного процесса, в этот момент ваше тело начинает ориентироваться на выявление и вырабатывание своих антител, там, интерлейкинов, фагоцитов и так далее, на то, чтобы справиться с заболеванием герпеса. Далее, только в этом случае терапия противогерпетическая или противовирусная сможет вам помочь. То есть в этот момент нужно принимать уже гропринозин или ацикловир или те препараты, которые вам назначили. Не стоит забывать о том, что есть ряд таких веществ, которые активно справляются с противовирусными препаратами. Из наших препаратов в нашей компании это препарат Германии, 1 чайная ложка 3-4 раза в день. Это препарат ГВИ, герпевирусная инфекция. Принимать по 2 таблетки до 6 раз в день.
Это очень эффективный препарат. Также можно заказать чай ГВИ, 1 столовая ложка на стакан воды 2 или даже 3 раза в день. Принимать препарат для иммунитета Эмбрио Плюс, 2 таблетки 3 раза в день. Ну, я не знаю, вы в Украине находитесь или за рубежом. В случае, если за рубежом, вам поможет все-таки вот такая терапия. Также в тот момент, если у вас применение противовирусных препаратов не дадут общего результата, рекомендую подключить к этому всему использование антибиотика. Используйте антибиотик аугментин 1000, 1 таблетка 1 раз в день на протяжении 7 дней. Здесь нужно поставить тире и сказать: Андрей Андреевич, в нашей традиционной медицине использование в ходе лечения вирусных заболеваний антибиотика беспринципно и считается ненужным. Я хочу вам ответить. В момент проявления или появления, ну это ж не дебют, возможно, а уже было у вас это заболевание, ну или если это дебют заболевания, то есть первый раз болеете. В момент появления данного заболевания, в случае, если данное заболевание не лечится и вы болеете им долго, по идее врач должен вам назначить 2 терапии. Первая терапия — это использование гормонального препарата. Какого? Ну, слава богу или не слава богу, их у нас немного. Это Медрол, там 4 или преднизолон, то есть или гидрокортизон в виде инъекций, либо перентеральное введение там препаратов гормональных. Ну, я думаю, что, скорее всего, врач выберет для вас все-таки Медрол 4, назначит вам этот препарат по 1 таблетке 1 или даже 2 раза в день. В случае, если будет серьезное осложнение, то, возможно, даже введут вам там такие сложные препараты типа метотрексат и так далее. Но я думаю, что до этого не дойдет. Ну и второй выбор, по моему мнению, более актуальный и более правильный, это после исследования антистрептолизина и выявления того, что у вас высокий антистрептолизин, потому что помимо того, что титры Эпштейна-Барра растут, обычно вместе с ними растет еще и антистрептолизин, то есть это говорит о бактериальном заболевании, которое проявляется в вашей крови, возможно это золотистый стафилококк или просто по-другому стафилококковая инфекция. Ну и назначение антибиотика. Так вот, для того, чтобы не терять время и для того, чтобы вам не назначили антибиотики, вернее, для того, чтобы вам не назначили препараты гормональные, я рекомендую наряду с ибупрофеном, наряду с противовоспалительным препаратом, наряду с гропринозином начать прямо сейчас принимать препарат аугментин. Недолго, 7-дневным курсом. 1000 мг, 1 таблетка 1 раз в день, 7 дней подряд. Итак, Мавалис 1 таблетка 3 раза в день, ибупрофен или ибупром 1 таблетка 2 раза в день, дальше гропринозин 1 таблетка на 10 кг веса в 1 прием 1 раз в день. И аугментин 1000, 1 таблетка 1 раз в день. Также очень хорошо все это время перейти на диету, так чтобы в вашей диете было много очень перловой каши и вареного картофеля. Это очень улучшит ваше общее самочувствие. Также принимайте бифидобактерии. Инна Шепеленко. Здравствуйте, Андрей. Андрей, спасибо за деятельность. Подскажите, пожалуйста, что предпринять сильное похудение более 20 килограммов? Пью железняк, тантал, панкрисорб. Спасибо. Берете зеленый чай, завариваете и в зеленый чай добавляете 1 столовую ложку сливочного масла и солите. И выпиваете вот такой стакан сливочного масла, вернее стакан зеленого чая с солью и сливочным маслом. Можно еще добавить специю пажитник. Принимайте на протяжении дня 3-4 стакана. Это все для того, чтобы вы поправлялись. Следующее. Возьмите гранат. Семечки и очистите его. Возьмите ягоды, можете из них сделать сок. Или можете, если не любите, выбросить. Нас интересует кожура шкурки граната. Высушите на батарее шкурки граната и измельчите в порошок.
Тот порошок, который получится, заваривайте 1 столовая ложка на 1 стакан кипятка. Пейте по 1 стакану 2 раза в день. Все это в комплексе заметно увеличит ваш вес. Есть магазины спортивного питания. В магазинах спортивного питания продаются вещества, они называются спортсменами гейнеры. Гейнеры — это особого вида быстро усваиваемые углеводы. Обычно это сделано из кукурузного крахмала. Питье вот таких коктейлей помогает спортсмену, ну и обычному человеку быстро и эффективно набрать вес. Далее кисели. Очень хороший способ набрать вес — это изготовление киселя. Кисель делается как компот, просто добавляется 1, 2 или 3 столовые ложки крахмала на 1 литр воды, и после остывания пьется или естся вот такой вот кисель. Я не знаю, как правильно готовить, знаю, что его делают с крахмалом. Попробуйте купить кукурузный крахмал или картофельный крахмал, или уже готовый кисель в брикетах, возможно, такое продается. Правда, не знаю, есть такое. Ну, скорее всего, есть. Ну и поприготавливать кисели. Вот такие кисели, они действительно очень помогают набрать вес. Кстати, очень рекомендую детям, которые непослушные, давайте им вот такой кисель, если будут пить. Человек может худеть еще очень в случае, если он не досыпает, в случае, если у него истощение нервной деятельности. Истощение нервной деятельности обычно происходит перед началом зимы. Осень завершается тем, что человек должен набрать 1, 2 или 3 килограмма веса. В случае, если это не происходит, это связано с истощением центральной нервной деятельности. Возможно, вы не досыпаете, возможно, очень тяжело физически работаете, возможно, у вас очень большие стрессы сейчас в жизни. Именно поэтому что-то делайте для центральной нервной системы. Принимайте корвалол, принимайте барбовал, принимайте настой пиона и валерьяны вместе между собой соединенные. Можно мои капли дипренга, нормалин, можно принимать препарат паставид, сирантал, апсантин. Это все необходимо вот так восстанавливать. Потому что когда человек переживает, когда у него проблемы, когда он не досыпает, когда он постоянно в стрессе, то, как правило, именно в этот период он начинает худеть. Ну, и это не все, потому что худеть можно по разным причинам. Но одна из них это как раз вот такая. И ее не учитывать, считаю, не стоило бы. Прошла аппарат КТ, обнаружили на правом надпочечнике миелолипому с камушками. Скажите, пожалуйста, можно ли избежать оперативного вмешательства? Как можно полечить и от чего она образовалась? Скорее всего, это следствие сахарного диабета 2 типа. И когда у человека происходит огромное накопление адреналина, то, как правило, это приводит к появлению на надпочечниках вот таких новообразований. Можно ли справиться с миелолипомой? Ну, первое. Хотелось бы четко понять, является это доброкачественным новообразованием или злокачественным. И в случае, если это МРТ было произведено с контрастным веществом, и миелолипома накопила контрастное вещество, то есть необходимость в проведении оперативного изъятия. В случае, если контрастное вещество не накапливалось, то не стоит на это обращать никакого внимания. И что же это такое, как с этим бороться? Убрать ее, скорее всего, невозможно, но бороться за то, чтобы она уменьшилась раз, и за то, чтобы она мумифицировалась, то есть перестала быть живой и перестала развиваться, возможно. Каким образом? Я считаю, что любое формирование и рост липом связан с высоким холестерином. Почему возникает высокий холестерин? Да, отчасти это связано с питанием, но я считаю, что употребление углеводов в высоком количестве, то есть это яблочки, грушки, это далее второе, использование в высоком количестве
канцерогенных веществ, то есть там курение в большом количестве. То есть необходимо ограничить количество употребления сигарет. Необходимо ограничить высокое употребление углеводов. И третье, увеличить количество сна. Как устранить липому? Как бы это ни звучало странно, но больше спать. Количество ночного сна должно быть не менее 7 часов. Если у вас не получается спать более 7 часов, тогда необходимо 1 час или 2 часа в течение дня посвящать сну. Дальше. Ни в коем случае на ночь не употреблять сладкой пищи, включая фрукты. Стрессы еще влияют, поэтому любые успокаивающие вещества. Там можно найти в аптеке сейчас адаптол. Если не получается спать по ночам, применяйте, может быть, там есть хорошие такие снотворные Левона 1С. И можно мои препараты для успокоения нервной деятельности, Поставит и Сирантал по 2 таблетки 3 раза в день. Для уменьшения холестерина принимать препараты холестеростопин и гликоцитрохромин, жир-стресс. Можно принимать карвалол, как я раньше давал. Таким образом, убрать липому будет возможно. Юлия Аксенова, сейчас я на 33-й неделе. Поздравляю вас, Юля. Но малышка все еще находится головой вниз. Можно ли как-то повернуть вниз головкой? Делать это каким-либо физическим способом не рекомендую. Возможно, это связано с тем, что там очень короткая пуповина там, или еще что-то, или там патология какая-либо. Не стоит этого делать ни в коем случае. То есть я знаю, есть способы, когда руками или когда там с помощью каких-либо манипуляций можно повернуть, но дело в том, что я совсем не рекомендую это делать. Давайте доверимся природе. Пусть все-таки в случае, если ребенок до момента родов не развернется, я считаю, что это повод для того, чтобы соглашаться на проведение резекции и проведение кесарево сечения. В этом ничего плохого нет. После проведения кесарево сечения восстановление роженицы происходит точно так же в быстрый период. Не стоит ничего этого бояться. Сейчас наша медицина, она продвинулась вперед. А вот такие методы, они могут подвергнуть вас и ребенка к опасности. Поэтому я советовать не буду ничего. Пусть все идет своим путем. Когда придет время родов, пусть гинеколог и акушерка или акушер примут решение в том, что расположение ребенка на 33-й неделе имеет такой вид. В этом тоже нет ничего страшного. Не стоит ничего бояться. В случае, если придется производить кесарево сечение, то нужно всегда знать, что кесарево сечение, оно всегда названо в честь кесаря, то есть Бога, или в честь царя. Кесарь — это царь. Именно поэтому дети, которые появляются через кесарево сечение, они более быстро запоминают, они более активные, они более такие, наверное, быстрые и так далее. То есть не проходили родовые пути, такие дети, они более подвижные, быстро запоминающие и так далее. Не стоит ничего этого бояться. Перенесите свои обязательства и переживания в руки женской консультации и уже сейчас обратитесь к гинекологу, который должен принимать ваши роды, вернее к акушеру, который должен принимать ваши роды. Пойдите на прием, узнайте, как вообще все собирается, насколько это опасно, безопасно и так далее. Ну, не думаю, в вашем случае все будет хорошо, даже не сомневайтесь.
Мама часто бегает ночью в туалет, и сон пропадает приблизительно с 2 часов до 5 утра, не может заснуть. Сегодня сдала анализ крови и мочи на сахар, ждем результаты. С чем нам могут быть связаны частые мочеиспускания? Они могут быть связаны с почечной недостаточностью и циститом. Очень часто именно в это время зимой у женщин появляется цистит. И лечение цистита я рекомендую, в ходе лечения цистита рекомендую использовать мои препараты. Это препарат Ренокс, это препарат Ревилака, это препарат Цистонорм по 2 таблетки 4 раза в день. Может ли сахарный диабет 2 типа или 1 типа? Кстати, женщина писала, что очень похудела, необходимо провести исследование глюкозы. Возможно, это развитие сахарного диабета 1 типа. Необходимо это устранить. В случае, если вы похудели на фоне сахарного диабета 1 типа, то необходимо начать лечение сахарного диабета 1 типа. То есть необходимо сдать исследования крови, сдать исследования глюкозы, холестерина и инсулина, для того, чтобы определить, ну и в случае, если показатели изменены, обратиться к эндокринологу. Ну и с вашей мамой. Итак, в случае, если у мамы быстрые походы в туалет, это связано с тем, что у нее цистит, и помогут следующие препараты моей компании: Энуретин, Цистонорм, Ренокс, Ревилака. По 2 таблетки 4 раза в день. Также ограничить употребление кислой, горькой, острой пищи, очень жирной. То есть диета такая вегетарианская, мало мясная и теплые компрессы на пояснично-крестцовый отдел. Ну и хорошо было бы пропить антибиотики. Это норфлоксацин и норфлоксацин 50 мг 1 таблетка 1 раз в день. И трихопол тоже 200 мг 1 таблетка 1 раз в день. Ага. Метронидазол, то бишь трихопол, продается 250 миллиграммов. Значит, 1 таблетка 1 раз в день. Норфлоксацин, если медицинские препараты, то канифрон 1 таблетка 3 раза в день. Дальше метронидазол 1 таблетка 1 раз в день. Норфлоксацин 1 таблетка 1 раз в день. На протяжении не менее 7 дней. Ирина Шепеленко. Уважаемый Андрей Андреевич, спасибо за деятельность. Подскажите, пожалуйста, что можно предпринять сильное похудение более 20 килограммов? Ответил ранее, но хотел бы еще раз вам сказать, что необходимо сдать инсулин и глюкозу, кровь на инсулин и глюкозу и определить, не является ли это у вас дебютом заболевания сахарный диабет, для того, чтобы все-таки исключить вероятность этого заболевания. Юлия, пожалуйста, по каким причинам может встречаться у человека недостаточность витамина N? Можно ли принимать альфа-липоевую кислоту ТФ в качестве препарата профилактики после 38 лет? Недостаточность витамина N. Что это за витамин N? Давайте я посмотрю. Витамин N. Так витамин N это и есть альфа-липоевая тектовая. Понятно. Так бы и писали. По каким причинам может встречаться у человека недостаток витамина N? Можно ли принимать альфа-липоевую кислоту ТФ в качестве профилактики после 38 лет? Спасибо за ваши бесценные советы и помощь. Альфа-липоевая кислота выделяется или синтезируется в нашем организме, является, сейчас я почитаю, то я не помню, альфа-липоевая кислота. Альфа-липоевая кислота не является витамином. Вы меня ввели просто в заблуждение, хотя я знал это, но тем не менее.
Альфа-липоевая кислота — это аминокислота. Аминокислота у нас формируется в нашем организме самостоятельно. И недостаточность альфа-липоевой кислоты — это естественное состояние при заболеваниях сахарный диабет второго типа. Чем больше ожирения у человека, тем менее альфа-липоевой кислоты выделяется в организме. Почему? Накопление инсулина препятствует формированию и появлению альфа-липоевой кислоты. Альфа-липоевая кислота — это кислота, которая тормозится с появлением высокого количества инсулина. При сахарном диабете второго типа, как определить данное заболевание? При развернутом анализе крови заболевание сахарный диабет второго типа виден человеку, виден врачу-эндокринологу, как появление небольшого повышения маркера инсулина. То есть инсулин, его немного больше. Даже небольшое количество инсулина в крови говорит о том, что человек болеет сахарным диабетом второго типа. Реакция организма на это. Что такое инсулин? Инсулин накапливается только в жировых тканях. В других тканях инсулин не накапливается. Когда инсулин накапливается в жировых тканях, то появляется снижение альфа-липоевой кислоты. Снижение альфа-липоевой кислоты приводит к появлению нейропатии. То есть у человека происходит уменьшение просвета сосудов, и появляется заболевание нейропатия нижних конечностей, полинейропатия. То же самое происходит во время заболевания сахарный диабет первого типа. Когда у человека повышается глюкоза и нет инсулина, то такому человеку вводят инсулин. Очень часто, когда вводят инсулин, рассчитать необходимую дозировку введенного инсулина невозможно. И очень часто это приводит к появлению гиперинсулинности в крови и к появлению уменьшения альфа-липоевой кислоты. Именно поэтому при неправильной выборе дозировки инсулина при сахарном диабете первого типа, при заболевании сахарный диабет второго типа человеку необходимо использовать альфа-липоевую кислоту. Альфа-липоевая кислота, она продается в нашей компании. Использовать альфа-липоевую кислоту необходимо следующим образом. Она усваивается только если ее принимать натощак. 2-3 или даже 4 таблетки альфа-липоевой кислоты утром натощак за 1-2 часа до приема утренней пищи. Точно так же и вечером принимать альфа-липоевую кислоту необходимо перед самым сном. То есть последнее, что должен выпить человек, это 1, 2, 3 или 4 таблетки альфа-липоевой кислоты, применяя перед самым сном. Я считаю, что применение альфа-липоевой кислоты, помимо того, что улучшает состояние сосудов, нижних конечностей, сосудов мозга, может еще и оказывать заметное действие, которое может выражено быть в том, что человек начинает худеть при ожирении. То есть использовать альфа-липоевую кислоту можно как один из препаратов при лечении общего ожирения. Когда у человека начинает врастать ноготь на ноге, при атеросклеропатии, артериосклеропатии нижних конечностей. Во время появления всех этих заболеваний, при появлении зудит кожа на ногах, отслаиваются ногти, болят ногти, болезненные конечности на ногах, очень сильно замерзают ноги. Это все случаи артериосклеропатии, и во всех этих случаях полный вы человек или худой, необходимо начать на фоне курения или высокого холестерина. Очень рекомендую использовать аминокислоту альфа-липоевую или тиоктовую кислоту, применяя по моей рекомендации. Это не витамин Н, какой витамин Н? Рудых Галина. Здравствуйте, пью дипасалт, артридикс артрозин, вертебралис нео от бурситов. Через 10 дней приема воспалились вены на ногах. Да. Печет от колена по внутренней голени вверх. Лечу бурситы. Отдохнуть или продолжать? Варикоза нет. Отдохнуть.
Также полностью убрать мясную пищу и сладкую пищу из рациона питания. Отдохните, сделайте 1-недельный перерыв, после чего продолжите прием. Здравствуйте, дочери 23 года, высокий пульс 100-137, редко 90, давление 110/70. Чем можно помочь? Это как раз и говорит о том, что у нее начинаются самые настоящие неврозы. А вы описали невроз и на его фоне, скорее всего, вегетососудистую дистонию. По моему мнению, любая вегетососудистая дистония есть синдромом врожденного пролапса сердечного клапана. Но его не видят в зрелом возрасте, как правило. Одна из особенностей вот такого синдрома, который называют вегетососудистая дистония, кроется в том, что люди, в большинстве своем, у которых появляется вегетососудистая дистония, это люди, у которых появляется невроз на фоне пролапса сердечного клапана, не диагностированного или не увиденного врачами в раннем или там преднатальном периоде. Ну и, конечно же, как нужно это все лечить? Поможет карвалол. 30 капель на стакан воды утром, 30 капель в течение дня на стакан воды. Также для того, чтобы не было этой дистонии, принимайте препарат Дитарекс по 2 таблетки 3 раза в день, Энескард по 2 таблетки 3 раза в день и Поставит по 2 таблетки 3 раза в день. За 1 месяц давление нормализуется и вот эти невротические состояния исчезнут. Также и сердце полечите сразу. Вот. Наталья Керн. Сказали, даже нельзя применять антибиотики и противовоспалительные, само пройдет. Ай-яй-яй-яй, бессовестные. ГВИ эмбрио имею дома. Начните принимать ГВИ 2 таблетки 4 раза в день. Эмбрио плюс 2 таблетки 4 раза в день. Опасна ли эта болезнь? Опасна данная болезнь, если ее герпетический приступ не лечить. А именно это сейчас и происходит. Почему это делают врачи? Они имеют свои лечебные протоколы, очень часто приводящие и их, и пациента к заблуждениям. Делайте, как я говорю. Через неделю уже напишите мне, Андрей Андреевич, огромное спасибо. Вот серьезно вам говорю, не слушайте их, делайте, как я вас научу. Перед підготовкою завагітнити порадьте, будь ласка, яку медицину чи вітаміни ліпше почати вживати. Начните принимать мои препараты Фемамакс. Это витамины такие для тех, кто хочет начать беременеть. Дальше Карунеш и Кинскит по 2 таблетки 3 раза в день. А мужчина Мускус по 1 чайной ложке на стакан воды и Красный дракон по 1 таблетке 3 раза в день. Если начать принимать данные препараты, то беременность у вас наступит естественным путем и быстро, если нет для этого никаких противопоказаний. Также хочу напомнить о том, что наша компания «Тибетская формула», она активно занимается профилактикой и пропагандирует здоровый образ жизни, который говорит о том, что человек должен высыпаться, о том, что алкоголь это все-таки нехорошо, о том, что объедание сладкой пищей и переедание мясной пищи тоже не очень хорошо сказывается для человека. Именно поэтому в нашей компании были разработаны витамины и витаминно-минеральные комплексы. О них несколько слов. Итак, первый препарат называется Максидерил. Поддерживает здоровье и красоту волос и ногтей. Предоставляет организму все необходимые витамины и аминокислоты, чтобы ваши волосы стали густыми, упругими, сильными и блестящими. Как у меня. Это была шутка. Дальше. Препарат Симар, это витамины, питает и укрепляет сердечную мышцу. Мне очень нравится, я сердечник по жизни с самого детства. Действительно, препарат начинаешь принимать и вообще забываешь о том, что у тебя где-то когда-то там что-то могло там стукнуть, болеть и так далее. Поддерживает здоровое состояние сосудов, улучшает состав крови, способствует нормализации давления, рекомендуется для употребления в любом возрасте, для сохранения здоровья сердечно-сосудистой системы. Симар помогает еще и успокоить сердце. Очень часто у нас появляется кардионевроз, который, как правило, связан с авитаминозом кардиомышцы или перикарда. Именно поэтому наше сердце тоже нуждается и в аминокислотах, и в определенных витаминах.
покормить свое сердце, устранить кардионевроз поможет применение витаминов Симар. Супра, мой любимый препарат. Если ребенок не может утром просыпаться, если ваша жена утром испытывает состояние панической атаки на фоне вечного голодания, чтобы вам понравиться, а вы утром имеете плохое самочувствие, утром не хотите кушать. Это говорит о том, что у вас авитаминоз. Авитаминоз может проявляться в виде того, что выпадают волосы, ухудшается к вечернему времени давление, а перед сном человек не может заснуть. Также появляются аритмии, появляется общая слабость и синдром хронической усталости. В этих случаях я рекомендую использовать максимально цитологически допустимые максимальные концентрации витаминных комплексов и минеральных комплексов и аминокислот, которые мы используем в комплексе, который называется комплекс Супра. В нем находится 13 компонентов, все необходимые компоненты для того, чтобы человек был полноценным и обеспечивал себя правильно и мог нормализовать обмен веществ, поддержание организма в здоровом состоянии, необходим спортсменам, необходим тем, кто хочет начать иметь детей, имеет недостаточные условия отдыха, недостаточные условия питания, имеет синдром хронической усталости, имеет потерю зрения или сейчас начинаются головокружения на фоне усталости, панические атаки и так далее. Имеет физические нагрузки, работу на открытом воздухе. Всем этим людям я рекомендую использовать препарат Супра. Помимо всего прочего, использование препарата Супра совместно с препаратом цистин способствует яркому омоложению внешнего вида, уменьшению жировой прокладки, восстановлению в период стресса, ну и так далее. Далее, Фимимакс содержит высокое количество комплекс необходимый женскому организму витаминов, микроэлементов, имеет высокое содержание фолиевой кислоты, очень помогает при заболеваниях и проблемах, связанных с кожей, лица и волос, помогает поддерживать в здоровом состоянии женскую репродуктивную систему, особенно в период беременности, потому что в Фимимаксе находится большое количество фолиевой кислоты. Вынашиваете ребенка, принимайте фолиевую кислоту. Это безопасно, улучшится общее состояние. Альфа-липоевая кислота, рассказал о ней. Витамин Е тоже. Вы знаете, что такое? Есть у нас чай, и этот чай у нас называется у нас цампа. Есть у нас чай, называется цампа. Да, Женя, есть у нас цампа или нет? Называется цампа, да? Цампа. Моя мама, она тотальный противник использования фармпрепаратов. Но у мамы постоянно гастриты, мамы постоянно поднимается давление, у мамы постоянно изжога, чтобы она не съела. Но принимать какие-либо препараты, даже моей компании, она не хочет, категорически. Она любит кофе. Я ей назначил, чтобы она пила вместо кофе мой чай, который называется цампа. Данный чай делается из пережженного ячменя. Он определенным образом обрабатывается так, чтобы там были семена, которые подвергаются одной температуре, второй, третьей, четвертой. Потом все эти соединения, они между собой смешиваются, превращаются в пудру или в муку такую черного цвета. И я рекомендую это использовать в виде заваренного вот такого заменителя кофе. Один из самых лучших чаев, который может помочь человеку избавиться от гастритов, гастродуоденитов, храпов, высокого давления, пониженного давления, улучшает нервную деятельность, центральную нервную деятельность. Бром, который находится в составе, успокаивает.
Витамин С, который находится в составе витамин Е, имеет ярко выраженную геронтологическую особенность. Вещества, которые появляются и которые находятся, восстанавливают деятельность сердечной мышцы, уменьшают кислотность желудочно-кишечного тракта, имеют общее вот такое восстанавливающее действие, седативное действие на пищеварительную систему. Обычно есть тип женщин, ну и мужчин, которые реагируют стрессом, через стресс. Стресс воздействует на центральную нервную деятельность, на периферическую нервную деятельность. И эти неврозы повышают кислотность желудочно-кишечного тракта, повышая перистальтику, увеличивая выделение соляной кислоты. Всем этим людям поможет вот мой чай, который называется Цампа. Он действительно очень эффективен при повышающейся кислотности, при гастродуодените, при гастрорефлюксном заболевании. Здоровым быть легко, поможет нам Дуйко. Я постарался сегодня ответить на все ваши вопросы, которые вы задавали во время данного семинара. Обязательно воспользуйтесь кнопкой, которая сейчас мигает в правом нижнем углу нашей вебинарной комнате. Свяжитесь с операторами, если у вас возникли какие-либо вопросы, и операторы помогут вам выбрать те препараты, которые вам необходимы. До свидания, будьте здоровы, с наступающими вас праздниками!